Сегодня 4 ноября, солнечный, какой красивый день. Столько народу гуляет в Юрмале, боже мой, наверное, летом столько не было, сколько сейчас вышел на улицу. Очень красивый, теплый день. Обалдеть. Здорово просто. На море отлив, море ушло, смотри как. Там чайки кучами сидят, а к нам не прилетают. Лебеди плавают. О, прилетела одна. Не чайка, да, это баклан. Он сидит, смотри. Качается на волне, огромный такой. Это альбатрос, наверное. Морская чайка. Баклан их называют. Красота. Какая теплая. Боже мой. Там далеко корабли стоят. Ой-ой. Надь.